Здравствуйте, друзья, это я, Crazy Мурат. Давайте сегодня будем делать этого. Метки ветра для Саладина. В предыдущем видео вы сами смотрели, да? С одним касанием крафтил тихое испытание для лучников. Вы уже помните, да? Все тихие испытания у меня с одним. Но не надо согласить. Кавалера, лучник, пехота с одним были специальным. Ветра посмотрим теперь. Давайте. Опа! Блин! Я вообще везучий. Я вообще везучий, ребята. Честно. Я вообще везучий. Блядь. Теперь для Саладина есть. Блин, я в ахуе просто. В ахуе с одним касанием. Давайте это тоже касаем, да? Не надо. Блин, тихое испытание был. Три из них был с одним касанием. Этот меткий ветра тоже с одним касанием был. Бля, я такой везучий. Спасибо за внимание. Всем пока.